Санюшкин, доброе утро. Доброе утро. Куда ты собираешься сегодня? Мы сегодня собираемся на корабль. А что там на корабле? Мы будем плавать. Куда мы будем плавать? На море. На море, в коралловом рифе. Да? Будешь рыб рассматривать? Да. Ясно. И черепах пускать. А я тоже буду на корабле ехать. Я знаю. А я на твоем корабле буду ехать. Ну Не что, на моем. хорошей дороги, Софийка. Тям-тям. Увидимся на корабле. Привет! Так, это мы приехали на бусике, приехали в Хургаду. И сейчас поедем на кораблике, да? И будем, а когда приедем на корабле, то будем там купаться на море. Поедем на корабль. Соня, как ты думаешь, какой наш кораблик? Вот этот думаешь? А сейчас посмотрим. А может быть вон тот? А там где куча людей, да. Это рыбошарка. Hello. Hallo, welcome. Hello. Каркадет? Hello. Thank you. Холодненько, масло лежат. Сережка. Куку. Не, он холодный. Софийка. Что ты там пьешь? Каркадель. Не слышу. Каркадель. Мы плывем. Ура, тронулись. Ой, видишь, тут коралловый риф, мы его обплываем. Да, Чтобы не врезаться. точно. А то придется плыть на лодке обратно. Да, я думаю, будет очень страшно, если мы в коралловый риф врежемся. Будем плавать. О боже мой. Офигеть! Катастрофа! Не прыгать, пожалуйста! О,
София, привет. Привет. Готово. Соня, одевай маску, София. Ника, ты меня слышала? Офигеть! Какой Кто в жилет? Кто в жилет? Плавать, ребят. Забрызгать, пускайте полет. Прыгать, прыгать, давай, давай! Акула ждал! Давай, с визгом. Давай еще разок. София, Что? где ты сейчас находишься? На райском острове? Да, где он находится? В Красном море? Точно, молодец. Недалеко от Хургады. Как водичка? Теплая. Ой, Кого ты в море видела, расскажи. рыба, кораллы. Видели даже один раз черепаху из ската. Устала? Нет. Нет.
собираемся. Висят так низко. Не дерите за еду. Поймала.